Так, мои хорошие, доброе утро. Доброго всем дня. Мои куколки, доброго всем дня. Вот, вышла показать вам наши горы, как обычно, потому что скоро уезжаем. И у нас сегодня самый большой работник занимается подъемом дров. Будет вести к печечке. И я вам хотела это показать. Как это все действует. Потихонечку, потихонечку. О, видите, как Берардино у нас работает. Всем доброе утро, мои хорошие. Ну, проснулась, не буду одно и то же показывать. Сейчас, когда потом кофеечек попьем, конечно. Но дело в том, что я бы хотела показать, как это все действует. Вы это знаете, но это ж не первый человек, который этим занимается. В прошлый раз я ему тоже помогала, Берардину. Сейчас посмотрим, что у нас тут. У нас тут ничего нету. Все у нас тут нормально. Яблочки у нас тут. Убрала прищепки. Здесь у нас обычно сумки. А что вот это, я не пойму. Пледы эти, не знаю, без понятия. А, мы их сушили, надо на место поскладывать. Che c'è di? No, dico che c'è? Non c'è niente. А tu carrello preso? Quale carrello? Carrello. Qua, dentro la gamba. Матюкается, как всегда. Он, чтобы не матюкаться, у него не получается. У нашего Берардина, чтобы не материться, у него не получается. Дровишки быстренько все уходят. Quanti gradi? C'è il grasso. Sì, quanti gradi stamattina c'eri? -2. -2. -2 градуса утром было. Вчера тетя Маша позвонила, подруга моя, вы знаете. Puoi dire pure buongiorno perché faccio video per te pure. Ciao, buongiorno. Un bel sorrisetto fatto, non lo so come. Сейчас он будет это на колясочку и будет вести. А мы с вами пойдем в другую комнату. Из другой комнаты я еще кровати не застилала, девочки. Все застилать надо, все убирать. Хочу вам снять просто видео, как Берардино у нас работает. Пледики, сушили пледики, надо пледики сложить и в шкафчик. Так, Берардино идет туда. Io chiudo poi. Io chiudo, да? No, che lui deve scaldare ancora. Sì. Chiudi io sì. Vai. Сейчас я дверку закрою. Tu dici chiudere pure quell'altri porte? No? Quelli sul balcone. Chiudi quella, basta. Va bene. Eccolo, andiamo. Ой, где-то я пальчиком тронула, ну ничего страшного. Questo qui, cioè, questi non so se loro sono dei dementi o se non gliene frega il cazzo. Ma uno fa sta giostra, adesso li rivieni e li metti dentro questo, poi da giù li metti da qui, poi li metti da quell'altro.
Ma porco Dio, ma fanno 3, poi questo non serve così grosso, no? Ma che me, che siete? Sì, 40 quintali si deve curare. hai capito. Ma questo tu ordinava? Questo tu ordinava? Sì, io perché qui non c'ho niente. Non c'ho niente qui. Он, как всегда, ругается, что тоже так. У меня тут бельишко сушится. Se c'avevo attrezzature, usavo Это, metto qui a это моя сушилка большая такая. 30 secondi ci metto. Вот такая огромная сушилка, и внизу тоже открывается. Но дело в том, что я решила не там сушить, а сушить здесь в комнате. Так, сейчас он будет перекладывать. А мы с вами потихонечку. И работы целая куча. Я валялась, потому что чувствую себя сплюну, потому что будем говорить, что все нормально. Вот, ну, прохладно, он растопил печку, я встала, и он говорит, я пошел за дровами, вот. А мне надо, вот я, видите, пледики увидела, я их высушила на балконе, их надо сложить и положить в шкаф. Хорошо, что увидела. Будет раздеваться, потому что ему жарко, он же работает, а я одетая. Вот, и сейчас кроватки позастилаю, кофеек сделаю. Попьем с вами кофеечек. Вот. А то, что потом, не знаю, может быть, выйду, поснимаю видео. Noi oggi non andiamo da nessuna parte? Che tu voleva comprare? No, lontano, vicina. Qui vicino non si compra. Niente. Guarda, lì dentro c'è la pancetta che me l'hanno data ieri sera al compare dopo. Azzo! Io stamattina l'ho cotto un pezzetto qui. А dove? Ecco, cravatta. Нам дали вот красивая эта панчетта домашняя. Oggi mangiamo pancetta. Io l'ho cotta una fettina qui senza Buono. una risotto, le cuocio una alla volta, la cuocio io, senza fuoco. Naturalmente deve stare. Он мне сегодня сделает эту панчетту. Ну, это сало с прорезью, девочки, с кабана, как бы со свинки. Дело в том, что в прошлый раз он нам dal много, этот дядечка. Вот здесь вот, dico, ma questi pantaloni che io ho lavato, questi senza, вот questi qua, questi, ma non è buttare questi. Questi senza niente. Strappati. No, non c'è niente, non c'è strappato, non c'è neanche... Strappati sono strappati dietro. Sì, ma non c'è quella, come si chiamano, che regge i pantaloni? Non lo so. Tuoi pantaloni, questa cosa qua, come si regge questa? Prima li lavi e poi che cazzo lavi? No, io non sapevo, io ho buttato tutto insieme. Ti sto domandando adesso come si chiamano quello che regge i pantaloni. O cinturino o questo, un laccio questo. Лачо, quello лачо. Questo non è лачо, ластико, эластико, девочки. Говорит, почему ты их постирала, а потом это. Ну, потому что я не знала, что они порватые. Я же не смотрю каждую тряпку. Я из этого самого все вытащила, бросила в машинку и постирала. Ну, ни хрена страшного. Сейчас пойду повешу туда, вот на этот самый. Вот моя пижамка сушится. Вот это у меня моя сушилка такая. И поэтому мне тяжело. Я не знаю, куда ее, как ее. Мы ее привезли из Рима. Но она нам нужна была, когда был человек лежачий. У меня была одна нормальная в длину, а одна такая. Потому что было очень всего. На этой очень удобно сушить короткие вещи. Так, сейчас, мои хорошие, я штаны эти повешу. Их можно, это самое, на эту, на тряпку. О, повешу, пусть висят. У меня еще бардак в комнате, я еще... Ну, бардак в каком смысле? Кровать не застелила. Хочу снять видео от Берардино. Он, конечно, матюкается. Ему, чтобы не матюкаться, это ему даже не позволительно, чтобы он не матерился. Ему даже не позволительно, понимаете? Ему надо обязательно матюкнуться. А как же? Ему надо обязательно матюкнуться. А как же? Так, таблеточку я выпила утром. Ну, вот так у нас работничек работает.
Потом бочечку прицепит на балконе, опустит. Опять пойдет пешочечком туда вниз с горы. Будет накладывать дрова. Я ему в прошлый раз помогала, девочки, в прошлый раз. Но сейчас он мне не позволяет, потому что я же приболела. Надо одеваться, надо туда идти. Но он в прошлый раз, у него спина болела очень сильно, поэтому я не могла ему не помочь. А в этот раз мне не позволили. Вчера ходила я все-таки к подруге, дали мне маску. Вот, я в масочке возле нее побыла часика 2. Ну, я возле нее рядышком слишком не сажусь, потому что, чтобы ее не заразить, как бы. Вот сегодня утренний кофе у нас будет после того, как Берардино поработает, а потом уже мы сделаем с вами кофе. Я даже утром была -2 на улице, и я накрывалась, был этот самое теплое одеяло, и сверху накрывала еще таким большим пледом, потому что прохладно. А сейчас одела курточку, в которой я здесь обычно хожу. Вы ее видели, беленькая. Вот. О, какие-то мотоциклы у нас тут ездят. Мотоциклы какие-то у нас ездят. Ну, вот так работает Берардино у нас, видите? Какой он молодец. Ну, это, девочки, это очень-очень как бы хорошо сделано, может любой человек. Если даже женщина живет просто с детьми, это очень просто. Он просто много набирает, он сделал. А мы когда проходили вот на кладбище в прошлый раз, там у них была маленькая такая, типа миски какой-то, и они в миску накладывали. 2 крючка прицепляли по обоим сторонам на этот самый миски дырки, и крючками зацепляли, и это самое. А здесь совсем по-другому у него. Так, это мои инструменты вот стоят. Это я вам говорила, коробки. У нас тут мусор весь. Мы кидаем все по отдельности. Бумага жжется, сжигаем в печке. Все остальное по отдельности. Картон. Даже картон не жжет в печке, потому что он почему-то плохо горит. Индифференциата слово, значит, это разное, всякое такое мелочное, которое мелочное. Там. Так что вот такие дела. Сейчас пойдем кровати застилать. У нас с утра еще бардак. У меня вчера еще стакан упал. Я сейчас буду тут разбираться. У меня вечером упал стакан. У меня вот стекло. Сейчас я с этим стеклом разберусь. А потом уже все остальное. Да, на обед вкусненько будет вот это. Салатик и этот самый. Я тоже такое люблю. Но он мне сделает в костерке. Не на сковородке, а костерочек. Вы поняли? Guarda, qui su queste tavolette ci può stare qualche chiodo, eh? Sì. Non ti bucare mano, poi davi con me. Ok, va bene. Предупреждает меня, что в каком-то кусочке доски есть гвоздик. Чтоб ты на меня, говорит, потом не ругалась. Devi mettere il giubbotto però. Prima di uscire. Мне сейчас надо подмести возле печки, потом, когда он закончит. Потому что я ему здесь вот это подвигала, чтобы ему было удобней. Здесь, когда я стул ставлю, вечером сижу, чай пью. Сейчас он будет складывать в другую. Здесь вот это надо все подмести. Вот это все надо подмести. Все это я потом подмету, когда он выйдет. Все это я потом подмету. Сейчас не буду трогать.
Много там еще у него дров. Еще немножко. Так, что вам показать интересное? Что у нас здесь есть? Алкоголь какой? Так, у нас здесь ром. Так, это ром. Это граппа, у них здесь водка. Граппа, водка. Так, здесь бутылка, не знаю даже что. Кто-то, наверное, или дарил, или что. Так, что это тут? Санта Джуста. Санта Джуста. Красивая бутылка. Ну, это, наверное, типа шампанского. Никто это здесь ничего не пьет. Все это собирают. Так, это вино. Мерлот Венето. Мерлот Венето. Так. Что у нас тут еще? Так, Botte Buona. Вино Bianco d'Italia. Итальянское белое вино. Кстати, итальянское белое вино, можно его и с рыбой готовить, потому что все равно его никто не пьет. Дино вина магазинные не пьет. Шардонат. Шардонай. Chardonnay. Шардоне. Я не прочитаю нормально, потому что написано шардонай. В общем, шардоне. Так, здесь у нас что? Перголетто. Перголетто. Так, что тут написано? Монте Риджоне Сьена. Это зона Италии Сьена. Так, и вот это я не пойму, что тут. Ну, там еще в других полках есть. Девочки, ну, кто не пьет всегда, вот это тоже шардоне. Due bottiglie Chardonnay, ma tutti e due bottiglie differenti. Berardino non bevono. Я знаю, он говорит, Берардино ничего не пьет. Значит, он не пьет. Ну, а это кто-то ему сделал. Ma questo che cos'è con tappo così? Quella è genziana. Ah, genziana. E chi ti ha fatto questa? No, è dato. А. Так что такие дела, мои хорошие. Это у нас аппаратик давления мерять. Никто ничего это не пьет, но в каждой квартире, везде, у всех, даже у моей мамы полно этого всякого разного. Так, сейчас Берардино заканчивает. Как красиво держится мой букет. Натюрморт это фрукты, а это цветы. Вот просто из обыкновенной тряпки и цветы полевые, девочки. Как они красиво смотрятся, этот букет. Обожаю, просто обожаю. Вообще обожаю вот эти маленькие картинки. У них везде, в каждой квартире. Так, ну все, ведем Берардино в комнату, где он работает. И все. И потом пойдем с вами сделаем кофеечек, попьем. Пошел работать. Работник пошел. И я как этот самый, как хвостик. Хвостик, девочки, хвостик, мальчики. Хвостики. Dico io come coda dietro. Так, закрываю дверь, потому что тут все открыто. Сейчас я пледы эти уберу, понесу в шифонер. Здесь у нас сумки наши, когда приезжаем. Тут картошка. И это сумка, которая холодильник. Надо тоже ее закрыть, чтобы туда пыль не летела. Эта сумка мы с вами выбирали, я с ней ездила. Можете представить, что я могла туда везти домой. Ну вот он сейчас будет опускать эту финдиклюшку. У меня все финдиклюшка. Вот яблок у нас еще столько осталось. Сейчас он будет эту финдиклюшку, я потом подмету, опускать. Вы как раз посмотрите горы, монтани. Горы называют здесь монтани.
Если Монтаньи много, если Монтанья одна. Сейчас мальчик будет это цеплять. Он же прицепил. А я потом почухаю с этими пледами. Буду застилать кроватку. Одну, вторую. Кофеечек. Все время матюкается, все время ругается. Он все время ругается. Он все время ругается. Ну и все, он пойдет следующую набирать. А я вам показываю панорамно. Как вы всегда меня просите. Здесь соседи все приезжают. Вот там дальше все приезжают в августе. А вот эти коробочки, вы как кубики. Здесь мальчик держит мед. Мед делает, пчелки. Вот эта вилла большая, ее почти не видно. Ну, я не знаю, живут там или не живут. В прошлый раз кто-то костер сжег. Так что Берардину мы оставляем, девочки. Идем пледики сразу покладем на место. Это я сушила пледы. Так, картошку надо накрыть, чтобы в нее не попадала, чтобы в нее не попадал свет. Так, а эту тоже надо будет прийти мне и закрыть, потому что это сумка-холодильник. Вот как ее поставить? Так, о, поставила. Так, все, мои хорошие. Мы идем. Берардино, чао-чао. Ciao. Мы пошли заниматься делами. Сейчас будем застилать его кровать, свою. Я ничего еще не убирала. Белье надо разложить по полочкам. Вот моя кровать еще не застеленная. Все, мои куколки. Скоро будем пить кофе. Пока-пока.